На подоконник ложится больше и больше книг. В духе традиций старое вместе с новым. Я наслаждаюсь каждым прочтенным словом, а перед сном, когда я увижу с ним. Этот баланс учусь сохранять в деталях. Проза про жизнь плюс пару листов в стихах. Пламень и лед цинично в своих мечтах, но небеса молитвы считают спамом. Этой зиме придется побыть счастливой. И я зажила, до пепла сожгла мосты. В новых стихах другое лицо у ты, но повелась на те же глаза и спину. Больше читать, молчать и не брать взаймы. Ни у людей, ни в карме, на всякий случай. Ведь без долгов я стала такой везучей, что, наконец, возможными стали мы.